Вообще ница похожа на Одессу, конечно, хотя если по правде то это скорее наоборот. Когда ну, Одессу строили ж французы, то они брали. Ну вот, посмотрите. Похоже на Одессу. Ну, в Одессе только пальм нету, а так один в один. Ну, и нет такого фонтана, конечно. А вообще, конечно, вот здесь я побывал. Красиво. Но вот в Одессе нет еще такого, такой плитки. Я думаю, там можно выложить в районе памятника основателю Одессы какая-то охрана. И едет на тонированных микроавтобусах. Автобусные билеты на сайте Рубикон.